У меня был перфоратор, 2 перфоратора сетевых, инструмент ручной и опыт. Звонят часто, приходилось раньше отказывать, потому что я не успевал. А так я могу быстрее сделать. Здесь объект сделал, потом вечером поехал на другой. Завтра буду 2 выполнять, пока здесь будет сохнуть. За кошти першого гранту я приобрел пылесос, стремянку-трансформер, аккумуляторный перфоратор, штраборез, лазерный уровень и ударный шуруповерт. Я быстрее начал выполнять свои объекты и больше их делать в месяц. Уверен в завтрашнем дне.